Ну что, господа, приехала ко мне ведришка. Ведришка по состоянию, а не по происхождению. Блядь, что это? Монтера с двигателем V6. Значит, предыстория. Взад влетели километрах на 60, на 80 в стоячую машину. Она пробила следующую машину, пробила со стеклышком. Ну и сейчас мы на ней снимаем коробочку. И так как это 90 какой-то год, естественно, ничего никогда не снималось, ничего никогда не откручивалось. Если откручивалось, то крайне давно. А причина снятия коробки, потому что там течет сальник, и там нет уровня, коробка пинается, и хозяйка почему-то уверена, что это получилось после ДТП. А что, так можно было, что ли? Надо ей доказать, что это не после ДТП, а со временем, пока коробочка не ворвала.